Вчора триває інформаційний блок на каналі Кірвоград. Ма дня до вашої уваги. І сьогодні говоримо із Максимом Березкіним, кандидатом в народні депутати України за виборчим округом номер 99. це місто Кіровоград. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Максим Станіславич. Говорили ми з вами в цій студії а, вже про багато речей. Зустрічалися неодноразово, а, однак а, не було окремої розмови у нас стосовно медицини а, в Кіровограді. Мабуть, так само як і в інших містах України, вона потребує кращого. Причому, мабуть, не з лікарів, а все таки звини держави, яка неналежним чином Цю, цей напрямок життя. Яким чином відображено це питання в вашій виборчій програмі, і е, яким чином можна знайти кошти і, і на, цю, на цю потребу теж? Спасибо за вопрос. Очень болезненный на самом деле вопрос. Почему? Потому що э, я считаю, що у государства все-таки є деньги. Есть правильные мысли по поводу того, как реформировать медицину. Но вот почему-то как-то не доходят, не доходят руки до этого. Что я имею в виду? Я, я говорю о той же пресловутой коррупции, о которой мы касаемся практически в каждом вопросе. То есть здесь возвращаюсь снова к вопросу громадского контроля который обязательно должен быть и в этой сфере. И поверьте, что как только начнет работать эта система, сразу же появятся деньги. Эти деньги есть, и они выделяются каждый год, и по крайней мере на уровень, на который мы рассчитываем значительно выше, чем который он есть сейчас. Пусть мы не дотянем до уровня Европы или до уровня Соединенных Штатов, где, вы знаете, вот я очень много езжу по сути своей профессии. И вот, например, в Соединенных Штатах, если там человека спрашивают, чем ты занимаешься, если он говорит, что я врач, то это, ну, это вызывает только аплодисменты, и это говорит о том, что это человек с высоким уровнем достатка, потому что врач там одна из самых почетных профессий. Она, она и у нас э, должна быть одной из самых почетных профессий, но просто нужно этот вопрос контролировать. І не давати можливості всівазможним корупційним схемам, коли наші ж деньги, направлені на медіцину лажатися просто кому-то в карман, контролювати на рівні медзакладів чи діяльності місцевих органів самоврядування. Но ну, начинать нужно, конечно, с органов местного самоуправления, безусловно. Начинать нужно с этого. А там дальше будет видно, возможно, если это все настолько глубоко у нас прогнило, возможно, необходимо смотреть, конечно, за каждым медицинским учреждением. еще одна тема проблемная для медицины, это брак молодых кадров. Это где-то тоже теме вчителей. Молодь хочет зарабатывать больше, зрозуміло, эти галузи не дают такой возможности. Это знову ж таки питание коррупции. Безусловно, это только вопрос коррупции. Если вот э, э, вспомните то, что я говорил вот только, что по поводу, э, например, Соединенных Штатов Америки, э, э, достойный уровень заработной платы э, даст нам в будущем хороших квалифицированных медиков, и эта профессия, точно так же, как и профессия педагога, она должна эм, на сегодняшний момент быть реабилитирована. Из, э, грубо говоря, взяточника, я ни в коем случае не хочу никого обидеть, ни, до, ни, до, ни в коем случае, но в народе гуляет мнение, что у нас педагог и э, медработник ⁇ это взяточник. Я с этим мнением не согласен, и я буду в первых рядах тех людей, которые будут это мнение изменять и изменять не просто путем какой-то рекламы, а изменять вот от самых корней, то есть от заработной платы учителя и от заработной платы медработника. Максим Станіславич, є ще категорія населення, якій особливо важлива тема медицини і надання цих послуг. Це пенсіонери, люди літні, починаючи від того, що складно просто дістатися місця, де нададуть медичну допомогу, і закінчуючи тим, що це не по кишені. Чи не було у вас думок стосовно того, аби організувати в Кіровограді, наприклад, якийсь окремий заклад, лікувальний, який би опікувався тільки людьми літніми, де було б все продумано, починаючи від східців і закінчуючи спеціальними послугами? Вы знаете, вы попали в точку. Действительно, такой, такая пока идея, я не скажу, что проект, но такая идея существует. Назовем это так, больница для, для пожилых людей, которая действительно будет оборудована всем, всеми необходимыми приспособлениями, которая будет удобно расположена на транспортных развязках города Кировограда, где, безусловно, будет функционировать аптека, которая будет продавать медикаменты по сниженным ценам, польготным даже, можно сказать, ценам. Это, это с одной стороны. А с другой стороны, я вам хочу сказать, что вот вы знаете, в 2011 году при правительстве Азарова были, были убраны льготы детям войны и ветеранам войны. Это решение позже было опротестовано в суде. И суд вынес решение, что это незаконно. И обязал правительство вернуть все, все те льготы, которые были до вот этого решения. Но, к сожалению, есть решение суда, а все равно эта система эффективно не работает. И люди, пожилые люди, они не могут получить те деньги, на которые обязаны им выплатить, это просто абсурд, и теперь у нас получается, что вот есть решение суда глобальное, но все равно, если ты хочешь получить эти деньги, ты должен подать в суд на пенсионный фонд и пенсионный фонд тогда на основании уже вот этого одного решения тебе сделает нараху значит нарахувание за полгода и получается что человеку пенсионного возраста для того чтобы получить вот эти деньги и вот эти льготы нужно дважды в год судиться с пенсионным фондом а это как раз таки то вот о чем мы говорим что для людей пенсионеров это было бы хорошее подспорье возможности поддерживать свой организм и свое здоровье. Вы говорили про то, что у вас много встреч, вы говорили про свою поддержку молодым людям, молодые спортивные, молодые интеллектуальные. Пенсионеры приходят на встречи с вами? Конечно, приходят и молодежь, приходят люди абсолютно разного возраста. То есть они тоже есть в коле вашей уваги? Конечно, конечно. Максим Станіславич, коли ми говоримо про медицину, хотілося б почути вашу думку. Зрозуміло, ви йдете від Кіровограда до Верховної Ради, але вашу думку стосовно медицини на селі, нас дивляться і люди, які живуть там. Які тут ваші бачення, яким чином зробити її більш доступною і більш якісною? Здесь, ответ, здесь ответ такой такий: в першу нужно заинтересовать самого врача, їхати в, в глубинку, и быть там местным врачом. Или же ну, в любом случае заинтересованность выражается исключительно в заработной плате и, конечно же, в условиях труда. Здесь, опять, мы, к сожалению, вот видите, мы, у нас было сколько встреч, и мы в каждой встрече возвращаемся к вопросу борьбы с коррупцией, мы возвращаемся к вам к вопросу о громадском самоконтроле не самоконтроля, а громадском контроле распределения денег. И когда действительно это все заработает, поверьте, у нас профессия э, врача станет э, столь престижной, как и в Соединенных Штатах Америки. И люди захотят ехать на село, потому что тот же, например, человек, который живет в каком-то населенном пункте маленьком э, и хочет быть врачом. Почему ему не отучиться, например, например, в Кировограде или где-то в другом учебном заведении, которое э, готовит врачей, и потом после окончания ВУЗа? вернуться к себе на родину и там работать врачом, но при этом иметь достойную заработную плату и, конечно, материально-техническую базу, э, то есть не просто кабинетик в каком-то сарае, где есть зеленка, йод и пол э, пачки бинта, как, к сожалению, есть на сегодняшний момент, а действительно полностью оборудованный кабинет. Э, и э, здесь наверное, нужно все-таки говорить еще, вот если глобально о развитии медицины, здесь нужно говорить еще все-таки и о страховой медицине, Страхов... но эффективной страховой медицине. Не так, как у нас была попытка... Э, ну, они, есть, э, есть страховые компании, которые на сегодняшний момент тоже готовы выделять вот такие соцпакеты. Но зачастую попадаются мошенники, которые просто собирают деньги, а в случае, если тебе нужна медицинская помощь, то э, ты эти деньги никогда не получишь. А сделать такую же систему, как, например, в тех же Соединенных Штатах, о которых я упоминал сегодня неоднократно уже, э, где э, страховые Медицина – это как раз-таки это, э, ну как говорится, языце да? Это то, что стоит э, э, в базе, в базе всей медицины, вот в основе всей медицины Соединенных Штатов Америки. Также необходимо сделать и у нас. То есть, если мы сможем настроить таким образом систему, то у нас все заработает и медицина снова. Ну, скажімо так, вернеться к тому уровню, який був раніше. Дякую вам за розмову. Глядачам Нагадаю, що ми спілкувалися із Максимом Березкіним, кандидатом в депутати Верховної ради за виборчим округом номер 99, Це Кіровоград, Говорили про медичне обслуговування. Спасибо. Спасибо.